Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости канала. С вами Женя. Вы на канале «Счастье в нас самих», где вы можете найти ответы на любые вопросы, инструменты для того, чтобы изменить в вашей жизни то, что вы хотите изменить. Ну и, конечно, практики, настрои, медитации, ритуалы для исполнения желаний и, конечно же, достижения целей. Ключевое слово, ключевая фраза – это «что хотите вы». Только вы можете решить, что же важно для вас, что вы хотите изменить. И, конечно, вы можете на канале найти все в помощь вам. Сегодня, как и каждый месяц, прогноз на месяц. Это, прогноз. Прогноз – это громко сказано. Именно основные советы, которых хотят сказать вам карты на ближайший месяц. Ближайший месяц – это февраль. И сейчас мы смотрим стихия воздух, близнецы, весы и водолеи. Именно самое основное, что карты хотят посоветовать вам на этот месяц. Для исполнения желаний я использую послание стихии Ларисы Ренар. Хорошая колода, которая дает объяснение, которое показывает, исполнится, не исполнится. Ну и что же делать, дополнительный совет тоже дает эта колода. Ну а сейчас, не помните про акцидент. Помните, что восходящий знак, влияет на наше внутреннее состояние. Планеты всегда влияют на наше внутреннее состояние, это же все энергия. Соответственно, влияют на наши мысли и на то, что с нами происходит. Поэтому всегда советую смотреть ваш знак зодиака и знак зодиака вашего акцендента. Это и причина, по которой я в какой-то момент времени начала делать расклады именно не просто по стихиям, а по знакам зодиака. Ну что, мои дорогие, сосредоточьтесь на себе любимых, сделайте себе комплимент, похвалите себя всегда и за что. За то, что вы такие прекрасные и уникальные. Помните об этом. Ну и, конечно, улыбнитесь. Улыбка улучшает жизнь. Чем больше вы улыбаетесь, тем больше причин для улыбок вы получаете от Вселенной, от высших сил, от Господа, от космоса. И, конечно, меняет улыбка ваше внутреннее состояние. Ну что, по одной карте на каждый знак зодиака и общий совет для стихии. Близнецы. Что же советуют вам карты? Уверенно действовать. Не ждать лучшего момента для того, чтобы что-то делать. Этот момент уже здесь, говорит эта карта. Главное, что когда вы будете действовать, почему я сразу сказала уверенно? Потому что если вы в чем-то не уверены, все-таки включите ваш анализ. Вы же близнецы, вы же стихия воздух, а воздух – это интеллект и анализ. И могу сказать, что при всем при том, что действовать надо будет довольно-таки быстро принимать решения, но без интеллектуального анализа, без уверенности, что это решение правильно, было бы здорово не спешить. Знаете, говорят, поспешай не спеша. Вот тут я именно вижу такие ситуации. Есть какая-то женщина в вашем окружении, которая может попросить о вашей помощи, именно действенной помощи. Я не вижу здесь материальную помощь, я вижу именно помощь в действиях, помощь в том, что что-то сделать, что-то важное для нее. Ну и вы будете обсуждать и продумывать, делать, не делать. Но это вы уже будете анализировать.
опять же, я всегда говорю, помогать людям надо, но если есть в душе какой-то дискомфорт и есть причина, по которой вы считаете, что отказать надо, то отказывайте. Потому что если вы будете помогать без должного настроя, то пользы эта помощь может не принести. Подумайте об этом. Ну и могу сказать, что главная линия февраля – уверенность. Будьте уверены в себе. Если не совсем уверены в себе, набирайтесь. Доверяйте себе, будьте уверены в себе, и тогда и решение задач будет приходить намного легче и быстрее. Весы. Смотрим. Ну что, мои дорогие весы, месяц медленный, месяц с, можно сказать, простоями, месяц, когда надо было бы не давить на ситуации и дать себе возможность отдышаться, отдохнуть и не ожидать быстрых результатов от ваших действий. Быстрых результатов не будет, будут частичные результаты, но вы можете, смотрите, ускорить этот процесс у вас не получится. Вы уже, можно сказать, из того, что вы уже притянули событийно, ускорение тут не предусматривается. Предусматривается терпение, пауза, может быть даже перезагрузка. Соответственно, если есть такая возможность пару дней отдохнуть, возьмите ее. Если есть возможность поехать в отпуск, тоже это сделайте в феврале. Ну, а если нет ни той, ни другой возможности, давайте себе время для того, чтобы расслабиться, для того, чтобы перезагрузиться. И могу сказать, что, дорогие весы, будьте терпеливы, все-таки результат того ваших действий придет чуть позже. Изменений финансовых не вижу ухудшения финансов. Для тех, кто ждет отдачи долга, если вам кто-то должен деньги, даже если отдадут, то не в полную сумму. Опять же, будьте терпеливы, не нервничайте, все вы получите, просто не в ближайший месяц. Водолеи. Смотрим. Ну что, мои дорогие водолеи, у вас месяц взаимопомощи. У вас месяц, в который как вас будут просить о помощи, так и вы можете попросить о помощи, и вы эту помощь получите. Есть кто-то в вашем окружении, кто с радостью вам поможет. И эта помощь может даже включать в себя финансовую. Именно по отношению к вам, если вам нужна финансовая помощь. И что я хочу сказать? При всем при том, что тут насчет из того, что я вижу, помощь будет безвозмездна, всегда помните, что все работает на обмене энергией. И именно вы, нет, человек не будет ничего от вас требовать, человек именно поможет вам, ну вот как финансово, так и в других вопросах, именно поможет, потому что так хочет этот человек. Но, как мы все знаем, все работает на обмене энергии. Все-таки должен быть какой-то ответный шаг благодарности. Какая это будет благодарность, какой будет ответ, выберите вы сами. Кстати, для того, чтобы получить помощь в полном размере, вы должны быть открыты с человеком, который согласится помочь вам. У вас часто, мои дорогие водолеи, бывают проблемы открыться. Вы довольно-таки закрытый знак зодиака. Вас вывести из себя тяжело, но если уже вас выведешь из себя, то мало места всем. Это я тоже. Я много знаю водолеев, как женщин, так и мужчин. Поэтому для того, чтобы получить помощь, вам надо открыться и быть искренним с человеком,
или искренний с человеком, который согласится помочь вам. Ярче всего я почему-то вижу помощь вам, хотя не исключаю, что и вас могут попросить о помощи. Ну, а вот именно если попросят о помощи вас, только вы можете решить, да, нет, какая помощь и все остальное. Выбор, как всегда, ваш. Ну и совет для стихии воздух. Совет для стихии воздух: не бойтесь быть известными, не бойтесь, если на вас обращают внимание, ведь это может быть для того, чтобы помочь вам тоже. Именно то, что на вас обращают внимание, именно то, что для некоторых из вас, у вас на работе за вами следят, за вами не следят для того, чтобы вам навредить. Наоборот, именно тем людям, которые смотрят, важно увидеть, что и как вы делаете для того, чтобы, может быть, вы могли получить повышение, для того, чтобы вы могли получить какой-то бонус, какую-то материальную выплату. И эта карта, еще раз говорю, говорит о том, что есть человек, который смотрит за вами. Опять же, я рассматриваю всегда эту карту с позитивной стороны. Смотрит за вами, это значит, хочет вам помочь. Примите помощь, потому что тут я вижу, кстати, по всем знакам зодиака, что может быть нужна таковая помощь. И никогда не принимайте в штыки предложения других людей, даже если вы с ними не согласны. Просто поблагодарите и откажитесь. Или скажите, что это, не ваше решение, мы же все разные. Но в штыки принимать чужое мнение не рекомендуется. Ну что, загадывайте желание. И сейчас мы посмотрим. Помните, желание должно касаться вас и быть экологичным. Это обязательное условие, потому что вы притянете к себе то, что вы сформулируете. А если не экологично, то по закону бумеранга получите то, что пожелаете. Ну что, близнецы. Близнецы, я могу сказать, что даже если ваше желание – это сумасшедшая идея, подходить к решению этого надо творчески. И будьте смелы, и я могу сказать, что ваше желание исполнится. Да, оно исполнится не сразу, но только при помощи ваших действий. Вот манна с небес не упадет. Придется достигать, придется двигаться, придется прилагать какие-то усилия. Весы. Смотрим. Но я хочу сказать, что я могу сказать, что вот для исполнения вашего желания вам нужна креативность, воображение и новаторство. Именно тот путь, которым вы думаете, вы сможете достичь своего желания, не сработает. Поэтому концентрируйтесь больше на результатах и предпринимайте каждый день небольшие шаги в сторону этого результата, исходя из того, что скажет вам ваша интуиция или ваше подсознание. Знаки. Вот тут будут очень важны знаки от Вселенной, интуиции и подсознания. И они вас не обманут. Водолеи. Мои дорогие водолеи, я хочу сказать, что вы имеете все возможности для того, чтобы ваше желание исполнилось. И у вас есть все, чтобы получить желаемое. Единственное, что, как я вот очень часто говорю, будьте уверены, что ваше желание экологично. Иначе оно так и исполнится, как вы этого хотите. Но
удовольствия вы от этого не получите. Вот как-то так. Ну что, вот такой у нас получился расклад для стихии воздух. Ну а я желаю вам всем исполнения желаний и прекрасного месяца. Ведь все, что я вам рассказала, можно, как, знаете, говорю, войти в это, так и обойти, если есть такое желание. Ведь если вы... Есть вещи, которые вы действительно можете обойти, да и очень многие вещи можно в этой жизни обойти, если захотеть. Поэтому главная ключевая фраза «если захотеть». Подумайте. На сегодня все. С вами была Женя. Увидимся очень скоро. Люблю вас, мои дорогие. Пока.